Новый взрыв прогремел в Одессе. На этот раз в здании, где располагаются иллюстрационный комитет и две организации, связанные с украинскими силовиками. Волонтерское объединение, которое собирает помощь для воюющих в Донбассе, и так называемый гражданский корпус полка «Азов». Самодельная бомба была заложена рядом с газовой трубой, но газ в дом не подавался. В результате никто не пострадал. Повреждено здание и выбиты стекла у припаркованных рядом автомобилей. За последние месяцы в Одессе произошло около 2 десятков взрывов, предыдущие менее недели назад.